дурак, что ли? Конечно, больной. Игорь, не надо. Если он мне капот помял, блин, что мне теперь делать? Ты сейчас выйдешь, когда он сейчас на тебя налетит, еще кто боюсь. Ну, видишь, на всякий. Вот. Он ёбнутый, извиняюсь. Ну, конечно, Надо милицию конечно. вызывать. Подожди. Нет, там ничего нет вроде. Ну я не вижу, Зоя Григорьевна. Мне ходить надо смотреть. Я поняла, а как-нибудь отъедем, может, выйди, пока он валяется, посмотри. Быстренько посмотри. Вот. Помял капот. Твою мать. Если Милицию надо вызывать. Если подписи нужны, то, как говорится, Нет, А у меня регистратор есть, а что толку-то от этого? ну и что будем делать? Милицию вызывать надо. Это попадет на ночь. Ой, ничего не идет. Наша, включи свет. Ой, блин. Так. Звони своему другу, это пусть сидит дома, по-отецки-то. Алло, это 20-я подстанция 90-й бригады. У нас здесь такое ЧП произошло. На какой улице? У нас улица Голованова. Новочеркасский бульвар. Новочеркасский бульвар. Тут на нас перекресток. Ну, на нас тут налетел какой-то, ну, видно, душевно больной. Или обколотый. Или обколотый, или что-то вы знаете. В общем, здесь по перекрестку он бегает. У меня 3 больных в машине. А машину он помял. Нам нужно милицию сюда и ударил перевезти. по машине. Он сейчас на другой налетел. Вот так, у нас какой адрес? Новочеркасский бульвар, перекресток. Пересечение с Голованом. С Голованом. Пересечение с Голованом. Пожалуйста, там сами Ну, давай на костыля ему. Сейчас. Да что только дадут. милицию и чтобы моих отвезти ребят 5-й физфарм. Угу, хорошо. Ага, ждем, ладно? Угу, спасибо, ага. По-моему, ему воткнули немножко. Да он Нет, лежит. нет, блин. нет, Или поздравляю. нет. Аккуратно так поедет на него, нет, еще. Зашевелился. Да Он нет, обколотый, он- мне кажется. Наверное. Олег, это Игорь Маслов. Слушай, у нас тут ЧП, короче, это самое, на Новочеркасском бульваре, пересечение Новочеркасского и самое, Голованова. Мужик какой-то, ты не знаю, парень, это самое, обколотый, наркоман или чего, короче, это самое, мы остановились. Подбежал к машине, ударил по капоту, помял капот. Он сейчас по машинам лазит. Надо милицию вызывать, я не знаю. Ну капот нам помял, зараза. Ударил по капоту. Залез сейчас на машину. Ну, вмятина есть, то есть она заметная точно, это 100%. Конечно, больше ничего не поломано, но капот помял, зараза. Вот он сейчас на мусорку залез, блин, тут валяется. Еще по одной машине ударил. Ну да, у меня в видеорегистраторе записано все, что произошло, конечно. Вот, так что это самое, мы сейчас вызвали уже, да, сообщили о том, что это самое, чтобы наших пациентов, я не знаю, забрали, что ли, или чего, я даже не знаю, что делать теперь. Нет, ну а что у нас сейчас? Тебя сейчас не снимут это? Пускай зафиксируют, да поедем дальше. И дальше, в общем-то, нормально все, ни ГАИ, ничего вызывать не надо, да? Все, я понял. Ну, милицию надо вызвать тогда. Пускай он пока... Он уже тоже звонят, Да, тут обзванивают. сколько машин стоит, звонят. Ну все, давай, ага. Так, ну что, мы поехали, да? Нет, куда мы поедем? Ждать милицию будем. А Мне наш- должны справку выдать о том, что это самое зафиксировать. Наш должны взять другая бригада. Ну да. Ну а потом ты работать будешь или как? Ну да, в принципе. Мне только справка нужна о том, что кто ударил и чего ударил.